Audi 100 C4 2.6 ABC. Ребята, помогите определиться со стуком. Или гидрокомпенсаторы, или провернутые вкладыши, или шатун. Заводишь на холодную, секунд 30-40 тишина, потом минуты 2 начинает тарабанить в обоих головках. Прогревается, перестает. После каждой остановки двигателя минут 20-30 машина постояла, заводишь, опять появляется стук. На горячую стучит, но не так сильно.
Масло лью. Ликвимоли 10В40. Замена масла этой же марки и фильтра ничего не дает. Давление на холостых на горячем держит 2 бара 1,9.